Привет всем, у меня сейчас на депозите 17 тысяч, недавно поймал небольшую просадку и вот хочу в этом видео подразогнать свой баланс, то есть восстановить убытки. И параллельно показать вам в принципе, как можно торговать без анализа в плюс. Делать это я буду как всегда по своей стратегии на основе индикатора аллигатор. Находится он, если что, вот здесь. И на графике получается вот такая картина. Сделки я заключаю на минутках, так что поменяю тут у себя пока все важные моменты. Ну и само собой для тех, кто впервые на моем канале и не знает эту стратегию, сейчас все объясню. Итак, допустим, возьмем этот участок графика. Самое важное, от чего отталкиваемся, это линия аллигатора. Они должны отображаться без пересечений в каком-то одном явном направлении, то есть в явном тренде. Соответственно, моменты, когда они пересекаются и цена двигается во флете, категорически запрещены. В общем, стратегия заточена под трендовые движения. И вот, допустим, цена делает откат и свечка касается одной из линий. В этот момент на новой свечке надо зайти на 1 минуту вниз. Если эта свечка идет против тренда, как здесь, то есть сделка минусовая, на новой свечке заключается догон в другом направлении и тут же минус отбит. Но если, допустим, ситуация повторяется, то повторяем действие и на следующей новой свечке входим еще одним догоном, снова в новом направлении. И в большинстве своем 2 догонов хватает, чтобы поймать верное движение и тем самым постоянно быть в плюсе. В общем, я начну искать точки входа и как только что-то найду, возобновлю видео. Так, ну вот нашел актив, здесь эта свечка уже начинает отскок от линии аллигатора, то есть она в принципе уже начинает возобновлять тренд, а именно в его направлении, напомню, нужно заходить основной сделкой. Основная сделка заходит в плюс, догоны не понадобились. Первый момент – это четкие 3 линии, идущие наверх. Второй момент – цена коснулась одной из линий. И вдобавок к этому свечка уже начала повышение, то есть уже начала идти туда, куда мне и нужно было зайти на новой свечке. Заходить, в общем, в момент отскока еще можно. Если же вот, допустим, эта свечка закончилась, то уже, конечно, будет поздновато. Ну а я буду искать дальше. Здесь в целом у меня начался нисходящий тренд. По истории видим, что цена, достигая первой линии аллигатора, тут же идет на отскок вниз. И это на самом деле хороший знак. А так, конечно, я не знаю, как будет, стратегия вообще не заточена под анализ. То есть тут нужно просто методично следовать за ценой. Догон заканчивается уверенно в плюс, я соответственно тоже в плюсе. Что было? Изначально, согласно стратегии, я заключил на новой свечке сделку на 1 минуту вниз. Моя свечка по итогу начала повышаться, так что на появление следующей я заключил догон в другом направлении. И по итогу получается, что я вот таким красивым догоном отбил минус и еще вдобавок заработал сверху. Идем дальше. Отличный тренд, по сути вообще идеальный, именно то, что и нужно находить. Ждем окончания свечки и на новой вход на понижение. Ну вот как бы и показал вам сейчас стратегию во всей красе. Скользящие направлены четко вниз, указывая на явный тренд. После касания свечкой линии аллигатора я заключил сделку по тренду вниз. Свечка заканчивается в зеленом цвете, соответственно первый догон на повышение. Эта свечка снова меняет направление, заканчивается красным цветом. Я по условиям подключил второй догон на понижение. Есть актив, линии направлены четко вверх, цена вместе с этим от пика произвела откат и уже коснулась первой линии аллигатора. Хороший момент, с таким явным снижением возможно быстро поймаю нужное движение. Главное, чтобы цена не ушла в боковик, потому что чуть ниже видно уже был застой.
Ну что, кто там говорил, что мне часто везет? Вот вам, пожалуйста, и 3 догона. Почему 2500, кстати, максимальная сделка 4000, а догон надо было заключать на 5. То есть, кто не понял, догон это умноженная на 2,5 сумма после убыточной. А так, в целом, все было согласно стратегии. Линии без пересечений, касание, вход основной по тренду на повышение. А там уже пошло-поехало, и вот в конце только на третьем догоне поймал верное движение. И на самом деле это было предсказуемо, я понимал, что так возможно получится, так как цена подошла к локальной зоне, на которой, как видите, опять чуть пошатнулась. Ну то есть по истории видно, что она на этой ценовой отметке ушла в боковик, и конечно было ожидаемо, что она откликнется на нее и сейчас. В общем, главное, что я в плюсе. Немного остается до конца свечки, есть четкий тренд, линии без пересечений и касания их ценой. Как я уже говорил, это благоприятный момент, когда свечка уже после отката начинает отскок от линии по тренду, так как основа заключается туда же. Основа залетает достаточно убедительно в плюс. Скользящий направлены вниз, и вот каждое касание ценой первой скользящей по итогу заканчивается активным отскоком вниз. У меня получилось точно так же, зашел на понижение. И по истории видно, что в отскоках минимум 2 красные свечи, поэтому сомнений почти не было. Хотя, если честно, если бы и пришлось подключить догон, то по мне это еще лучше, было бы больше парафита. А так, в целом, парафит и так вышел немаленьким. Начинал с 17, ну там почти 18 было, сейчас 21. Чистыми, в общем, получается 3000. В рублях уже не буду углубляться сколько, сами если что можете умножить на 98. В целом еще 1-2 сессии таких провести и будет шикарно. Сама стратегия, на мой личный взгляд, очень удобная и грамотная. Ее вот даже можно использовать в такие моменты, когда рынок кажется нелогичным, когда технический анализ плохо работает. Все потому, что эта стратегия основана не на логике, к которой мы часто прибегаем. Тут чисто закономерность и движение за ценой. В принципе, если у меня бывают просадки, я всегда подключаю аллигатора и максимально быстро выхожу в парафит. Но что хочу сказать, парафит парафитом, но не стоит забывать про риски. Как и в трейдинге, так и в любом бизнесе. Где больше парафита, там больше рисков. Поэтому все равно старайтесь держать баланс и не гнаться за деньгами. Потому что если начать гнаться за деньгами, 100% пойдут эмоции. А эмоции это один из главных врагов в этом деле. Именно от эмоций происходит большинство сливов. В общем, как-то так. Надеюсь, видео понравилось. Если это так, обязательно поставьте лайк и нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать мои свежие выпуски. И также не забывайте оставить комментарий под видео. Свои мысли, какие-то наблюдения, все это будет интересно каждому, в том числе и мне. А я напоминаю, ссылка на платформу с приветственным бонусом в 50% будет в описании под видео. А для вступления в нашу обучающую закрытую группу с бесплатными сигналами напишите мне в ВК с пометкой «Хочу в команду», либо можно написать нашему боту-помощнику в Телеграме. Всех обнял, пока.